minha pátria se chama literalmente fronteira, mas ironicamente não possui nenhuma demarcação natural. Todos os limites que nos separam do resto do mundo foram fabricados. Nessa terra eu nasci, cresci e vivi até os 15 anos. Eu fui a primeira pessoa da minha família a cruzar a Europa e o Oceano Atlântico. E talvez a primeira a ver paisagens bem diferentes. Eu cresci num outro mundo, um mundo que já nem existe mais. Como nosso país era parte da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, a gente crescia sem consciência de que podia viajar. Ninguém podia viajar, quer fosse por imposição do regime comunista, quer fosse pela falta do dinheiro. Nessa época, minha mãe chegou a ir até a extinta Iugoslávia e meu pai até a divisa com a Alemanha quando conseguiu comprar um carro. E essa foi a maior aventura na vida deles. A Ucrânia era a nossa casa, era tudo do mundo que a gente conhecia. Talvez na sua memória, o nome do meu país esteja associado ao nome russo que o mundo aprendeu a dizer, Chernobyl, quando a Ucrânia foi o palco do maior desastre nuclear da história, que afetou cerca de 100 mil pessoas, entre mortos e sobreviventes que foram marcados para morrer por conta da contaminação radioativa. O meu país tem dimensões continentais. É o segundo maior da Europa em extensão territorial, ficando atrás apenas da Rússia. Incrustada entre a Europa e a Ásia, a Ucrânia não foi apenas rota de passagem, foi palco de guerras de diferentes povos que lutaram por esse pedaço de chão. Sua terra, seu minério, gregos, eslavos, mongóis, poloneses, lituanos, russos, alemães, todos passaram por aqui. Todos deixaram um pouco de si e moldaram nossa cultura, nossa civilização. Abençoada com largas faixas de Chernozem, a fértil Terra Negra, a Ucrânia era o celeiro que abastecia os gélidos e inférteis países da União Soviética, com frutas, vegetais, grãos e cereais. A história do nosso povo foi escrita na terra. Mas, por incrível que pareça, meu povo chegou a ser entregue à fome num dos capítulos mais terríveis da história do mundo. Tudo por causa da sede de poder de um ditador. No inverno de 1932 e 33, Joseph Stalin confiscou a produção de grãos ucraniana e proibiu as pessoas de comprar, vender ou trocar alimento. 5 milhões de pessoas, muitas delas crianças, morreram no que ficou conhecido como Goladomor, o Holocausto Ucraniano. Mas as notícias desse genocídio não alcançaram o mundo, pois nada negativo podia macular a imagem da poderosa Mãe Rússia. Manter as aparências era fundamental para a sustentação do regime comunista. É bem verdade que eu já nasci num tempo em que o comunismo soviético dava seus últimos suspiros. Quando Mikhail Gorbachev assumiu o poder em 1985, o temor da iminência de uma catástrofe mundial que ameaçou o mundo durante os 50 anos da Guerra Fria começou a se dissolver. Gorbachev começou a abertura da misteriosa União Soviética para o mundo. Ao final de seu governo, em 1991, o mundo testemunhou ao colapso do regime comunista e ao desmembramento da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Depois de tantas tentativas frustradas ao longo da história, a Ucrânia declarou sua independência em agosto de 1991. Finalmente, éramos livres para sermos um país. Mas a liberdade era algo completamente novo.
Algo que a gente sempre sonhou, mas com o que ainda precisávamos experimentar. Pois as coisas nem sempre foram assim. Essa é a história de uma família, da minha família, mas também a história de um povo, de um país e uma época de privação e imposição. Essa é a história de gente que em tempos de opressão encontrou a única forma possível de liberdade, a liberdade em Cristo. Саміленко Надія Дмитрівна. 81 буде ось скоро. Я ніде не була, а тільки тут. То як є, так та й мені подобається. А що ж, я іначе не жила ніде. Nádia, a minha avó paterna, e o meu avô Volodya eram o que chamávamos em russo de kolkhoznik, ou seja, o camponês pobre que cultivava a terra. Eles trabalhavam de sol a sol, 6 dias por semana, para sustentar o governo e a própria família. O trabalho era muito, os recursos escassos, e a esperança de dias melhores era quase nula. Діти маленькі, недостаток був, Отак виживали, не було так, як зараз дітками купляють, усе добре, і багато, і одежа. У наших дітей цього не було. Хоча апельсини, якийсь чи мандаринку купити, не було за що. Оце так такий був момент. А тоді вже діти підросли трошки. І роботи, і все не було так, як зараз. Зараз поля багато, було 5 гектар буряка. І оце тако 8 годин рано їде машина, чи ти що зробив, чи не вспів, чи діти голодні, чи наїдяні. А то пішки ходили по полях. Ще з дому пішки і на поле, і з поля. Оце я так проробила 30 років на одному полі. Дуже тяжко було, дуже. Труди тяжкі. А тоді землі ось, у нас 30 сотих було, 3 дітей, що хліба лишнього не давали колгоспі. Отак, ми були не без хліба, і не було, щоб так було геть курці дати. Не було. O regime comunista tinha como base a implementação da coletivização agrícola, ou seja, na teoria, ninguém deveria possuir terras, principalmente grandes porções de terra, para que não houvesse uma desigualdade na distribuição de renda. Para tanto, o governo tomou as terras dos ricos e colocou gente pobre para trabalhá-las sob a premissa da distribuição dos produtos agrícolas. Mas na prática, isso era uma estratégia de controle político-econômico. A realidade era severa para pessoas como os meus avós, que tudo o que sabiam da vida era o trabalho. Para eles não havia outra opção, senão esta de serem funcionários das fazendas coletivas do governo. Eles eram vassalos do regime. Com pouco tempo, dinheiro ou energia para investir em qualquer outra coisa, a ideia era que a família e o próprio indivíduo se dissolvessem numa sociedade de gente sem identidade própria, sem laços pessoais e cujos vínculos eram apenas os da camaradagem comunista. Mas meus avós tinham um ao outro. Ходили на роботу, то день
колгоспі, а вечором діти, і консервація, і варені, і ночами робили. Ну як, вдень робимо, а тако вечір, та й ми вже і до хати йдемо. І в місті ми все время з дідушкою. Коли мені було 5-6 років, мій тато приходив з роботи, утомлений, тому що робили в колгоспі і працювали зранку до вечора. Коли він приходив додому, втомлений, вдома ще було хазяйство там, ми допомагали, я допомагав скільки міг. І в нас ще у школі посилали помідори збирати, чи там на роботи. Яблука, у нас садки були такі, то дітей посилали. І в суботу, то наші діти тікали, завжди тікали, їх і догонили. То ці учні ще розумніші за вчителів. A fé dos meus avós fez com que eles, meros trabalhadores da terra, se tornassem alvo do escrutínio da temida polícia russa, a KGB. А то казали, що хату розвалять бульдозером, що і рознесе цю хату. Оце так. Каже, що ви, люди добрі, тут дивитесь? Вони, каже, бідні на роботі, на полі, а ви якось наче за нас уступилась. Do lado da minha família materna, as coisas eram um pouco diferentes, mas nem tanto. Anatoly, meu avô materno, que a gente chamava Dedushka Tolia, era gerente de contabilidade na prefeitura de Sashki. Ele casou-se com Babushka Galia, minha avó, em 1957. Tendo diploma de contador, meu avô poderia dar melhores condições à sua família. Contudo, havia um detalhe que se tornava um grande impedimento à sua participação no Partido Comunista. Meu avô era cristão. E como cristão, sua bandeira era a cruz de Cristo e não o martelo e a foice. Porém, a submissão à fé cristã, num regime que oprimia, perseguia e executava cristãos, custou-lhe o emprego e quase a própria vida. Meu avô se tornou cristão ainda muito jovem. Como a religião era banida dos países da antiga União Soviética, não havia um seminário para preparar os pastores e líderes da igreja. A Bíblia e a literatura adventista eram professores de jovens que arriscavam a vida e a vida da família para cuidar voluntária e gratuitamente dos filhos de Deus. Dedushka Tolia foi convidado a ser um pastor leigo e foi enviado para outro lado do país, para uma cidade chamada Novomesk. Meus avós eram recém-casados e precisavam de uma casa na nova cidade. Mas, para sua surpresa, assim que foram fazer o registro do aluguel do imóvel, perceberam que a notícia de sua chegada já havia se espalhado. Когда он стоял в очереди, 3 человека, уже его очередь будет, через 3 человека, вдруг паспортистка стала смотреть то в стол сюда вниз, то на него, узнавала его. А там, оказывается, были документы на него от КГБ, что он уехал из Винницы с таким намерением, чтобы там ввести народ в заблуждение, что Бог все делает, а не коммунистическая партия, которая ведет нас к коммунизму, в общем, всю вот эту политику начали. И когда он подал паспорт, она сказала: я прописывать тебя не буду. Он молодой был. Почему? Потому что ты приехал в наш город как человек, которого мы не ожидали, и такие нам не нужны. У нас своих сектантов, говорит, есть. А Анатолий говорит: ну я пойду тогда к начальнику. Она говорит: иди. И пошли. А это самая хозяйка стала плакать, просить ее: ой, пожалуйста, пропишите, я ж такой хороший человек. Она, эта паспортистка говорит: вы не знаете, кто к вам приехал в город. Это приехал тот, который против правительства нашего Советского Союза. Вы знаете,
он не коммунист, он и не был этим, участник ни в чем таком в этом деле. Поэтому, пожалуйста, не прописываем мы его у вас, а даем ему. Sem casa, sem chão, sem rumo, meus avós teriam 24 horas para sair daquele lugar. Ну и что? Анатолий пошел на вокзал, тогда ж не было таких телефонов, как сейчас. Позвонил братьям старшим, которые его направили сюда. А они сказали, что 24 часа дали, это все. Собирай вещи и быстро отправляй на Кубань, в Лабинск. Это очень далеко было. И он собрал эти вещи и в Лабинск направил. То Анатолию негде было работать. Был там завод в Сибае, лесопильный. Но там по сменам работали. И он несколько раз туда ходил, просился на работу, его не приняли. Как верующего раз и как другого, что он никогда. Ну и получилось так, что он поехал за 120 километров от Сибая работать, свинарник там строили. Братья его взяли к себе, там 8 человек братьев, поехали тоже с таких же общин, где не было где работать, и бежал на собрание. На собрание у нас было очень далеко. Молитвенного дома не было. Мы собирались в одной, сестре сдавала она зал свой и под собрание. Там мы занимались. И вот так он работал этих. А потом оттуда он рассчитался, и негде было устроиться на работу. Ему сказали, вызвали его в КГБ и сказали, мы тебя вышлем в Колыму. Что я не знаю, в Сибирь, где-то в Колыму, если ты не найдешь работу. А работу нигде уже после этого нельзя было найти, потому что они везде уже распространили, кто он, через этого начальника. Aqueles eram tempos perigosos para qualquer cristão. Em 1922, a União Soviética se declarou um Estado ateu, levando a cabo as propostas do Manifesto Comunista, em que Karl Marx defende a tese de que a religião seria um impeditivo à revolução, uma vez que entorpecia o povo com a ideia de que seus sofrimentos um dia teriam fim, o que faria com que jamais se rebelassem contra o sistema vigente. Daí vem a famosa frase, a religião é o ópio do povo, cunhada por Marx, o ideólogo do regime. O Estado exerceu seu poder de acabar com as igrejas e suprimir as manifestações religiosas, mas não foi capaz de aniquilar a fé das pessoas. Когда я вышла замуж за Анатолия Сергеевича, он работал в своем районе главным бухгалтером. И начальнику сильно много влетело от всех, почему он держит такого человека главным бухгалтером. Говорит, сейчас же его увольняем. Тот очень плакал, он очень нравился, Анатолий Сергеевич, ему очень нравился. И не хотел увольнять, они заставили, говорит, тогда тебя уволим, если ты его не уволишь. Но он его уволил. И, может, ты будешь работать в субботу? Он говорит, нет, я не буду работать в субботу. Все, тогда, говорит, я вынужден тебя уволить или меня уволят. Были такие моменты, что дедушка куда-то шел или на служение, или на работу, и ты, возможно, думала, что он может не вернуться? Очень много таких моментов было. Станица Владимировская на Кубани. Назначили вечерю Господню. Я приготовила хлеб, вино. Он взял с собой, все это приготовили с вечера. И когда ливень, такой дождь льет, встал утром, что невозможно. А там же все собрались, там было... Он все-таки одел сапоги, у него были резиновые, выше колен, такие, на работу он брал их. Он приходит на вокзал, а этот водитель говорит, не могу ехать. И он залез под эту машину, ковырялся, уже 11 часов, уже 11:30.
Анатолий говорит, вы поедете? Да, говорит, получилось, прикрутил, все поставил, говорит, на место, сейчас поедем. Прекращается дождь, в 12 часов ни капли. Сразу солнце весело, там так на Кубани дождь и сразу солнце. Сел на этот автобус и поехал, этих 50 километров. Приходит, а там КГБисты в собрании. Уже выходят оттуда, ждали его, и нету его. Люди пришли встречать Анатолия, увидели уже там издали, что они идут, а говорит, вон они пошли. Вон, говорит, они пошли, КГБисты эти, 3 мужчин. Говорит, забрали у нас Библии, забрали псалмы, забрали урочник, и нас, говорит, перештрафовали и сказали, что если только он приедет, то мы, говорит, сразу за решетку. Вот так. И обнимают, целуют Анатолия, просят. И потом сделал воспоминания, и последним автобусом, поздно вечером, уже где-то ночью какой-то автобус, чипопутка, я не знаю, приехал домой. Вот такое и было. Это не первое, это много таких. Mas voltar para casa não foi a sorte de tantos outros irmãos em Cristo. Вот, поэтому, начиная с 1937 года, так говорит статистика, история, на этом месте было очень много расстреляно политзаключенных. В это число входили также и верующие люди. И поэтому мы сегодня точно знаем, что на этом месте, на этой территории, в этой братской могиле расстреляны 6 наших членов церкви. Так как сказал экс-президент Украины Виктор Ющенко, то на этом месте расстреляно от 100 тысяч до 120 тысяч человек. Разных людей, разного возраста. Этих людей сюда привозили по железной дороге, вагонами, или же на полуторках потом привозили эти тела, расстреливали. К сожалению, это история, печальная история вот нашей страны, этого города и этого места. Оно, природа красивая здесь, и воздух такой чистый, но атмосфера тяжелая, потому что мы понимаем разумом, что невинные люди, они здесь были убиты, расстреляны за то, что они или верили в Бога, или они хотели другой, лучшей, честной жизни. Em dos monumentos, lemos a seguinte frase: a sua liberdade foi comprada com as nossas vidas. Vivemos em país onde realmente a nossa liberdade não foi de graça. A liberdade da Ucrânia, a liberdade da igreja e a liberdade do ser humano tem preço de sangue. E o verdadeiro valor da liberdade só pode ser estimado por quem sabe o que é ser refém.